Привет, я Галя, новоиспеченная дачница и кошатница. Ровно 2 месяца назад мы купили старую дачу в живописном районе КМВ. Дача была долгое время заброшена, и первый месяц мы расчищали весь участок. Кстати, вот такую красивую бутыль нашли в траве. Садовый домик совсем небольшой, но основательный, с крепким фундаментом и подвалом 2 метра. В подвале я нашла старую плитку и самостоятельно ее уложила. Немного преобразили наш домик, и теперь он выглядит так. В саду у нас растет старый виноград, яблони, кизил, черешня, тутовник и много других плодовых деревьев. Сейчас наша задача подготовить участок к холодам. Завезли 6 кубов чернозема. Будем сажать деревья и кустарники. Планы на участок у нас большие и творческие, но об этом чуть позже расскажу. А пока просто подпишитесь, подружимся.